Сьогодні ми зустрічаємо з 31 х олімпійських ігор наших спортсменів, які проходять службу в спортивному клубі Національної гвардії. Це срібний призер Олімпійських ігор, які закінчилися, капітан Тимощенко Павло і службовець Ганна Різадінова, яка здобула в нелегкій боротьбі бронзову олімпійську медаль в абсолютній першості з художньої гімнастики. Как вы чувствуете первые секунды после приземления? Радость, огромная радость наконец-таки приземлиться на Украину. Счастлива, что я дома и что все получилось и привезла на Украину награду для всех и для всей страны. Для меня она золотая, все видели, все смотрели соревнования, поэтому огромное счастье. Ну, не, ну Очень приятно посмотреть, сколько моих друзей и знакомых. Я никогда меня столько не встречались. всегда это было намного ну, скромнее. Те впечатления самые незабываемые, которые даже не сравняться, наверное, с... именно на соревнованиях. Хочу поблагодарить всех, потому что так встречают первый раз в жизни. И, наверное, мы сделали действительно что-то большое. И вот эта встреча, она подтверждает то, что вся страна была вместе с нами все дни соревнований, поэтому огромная благодарность тем, кто сейчас пришел сюда, всем, кто болел за нас, был с нами. Мы безумно счастливы, спасибо вам. Сложность Олимпиады только заключается в том, что они, ты думаешь, очень долго, готовишься всю жизнь, ты понимаешь, что напряжение, ты вдруг сваливается какое-то внимание. То есть ты понимаешь, что эти соревнования раз в 4 года, от них очень много всего ждут.